У меня было 12 объектов, порядка на 400 миллионов рублей. Из-за невыплаты задолженностей предприятие свернуло свою деятельность и вышло с объекта, вывело людей и технику. Вот мы в течение 2 лет судимся с корпорацией «Трансстрой Восток». Долг сегодня 56 миллионов на сегодняшний день. Все это есть исполнительные листы, отсуждены арбитражным судом, но как бы мы ни старались, мы пока не можем вопрос этот решить. Проводили уже пикеты, на станции Небесяк выводили людей, обращались к правительству, обращался в Следственный комитет республики, в прокуратуру, пока никаких движений в нашу сторону нету. Генподрядчик уводит свои денежные средства через договора цессии, уводит технику, материалы, через третьи фирмы перечисляет деньги, но только не гасит установленную сумму нашим субподрядчикам. В результате вот этой деятельности порядка 30 субподрядных организаций города Якутска находятся в бедственном положении. Мое личное предприятие находится банкротом. Я работал с 2001 года, предприятие было на плаву, но сложится ситуация, я просто не могу это поднять, эту задолженность, чтобы погасить задолженность по налогам и часть зарплаты. Меня уже привлекала и прокуратура, привлекали инспекция технического труда, наложенные на меня взыскания, как на предприятие, так и как на меня, как на руководителя. Поэтому мы принимаем меры, думаем, что все-таки этот вопрос разрешится. Сегодня у нас подготовлен проект выступления, проект обращения к нашему президенту России Владимиру Владимировичу Путину в связи с сложившейся ситуацией. Сегодня мы его здесь утвердим и снимем видеоролик и отправим на горячую линию. Может быть, еще возумеет какое-то решение, чтобы все-таки погасить долги, и наши люди, и наши дети получили заработанные деньги. И мы смогли продолжать работать, строить объекты нашей республики, и чтобы наши дети получили то, что им предпочитается, и наши рабочие. На тот момент, когда будем говорить об инициаторе митинга, да? Не в целом о стройке или еще что-то. Положительно к инициатору митинга. На тот момент, когда монтаж спецстрой понял, что он работает убыточно для себя, хотя он на стройку заходил, участвовал в конкурсе, и на аукционе он принял 5% снижение стартовой цены, и он видел все ценовые параметры, все условия договора, в том числе генподрядные проценты, и все. Он согласился с этими условиями и вышел на работу. Потом, отработав, порядка 3 лет, он решил, что он работает убыточно. Мы с каждым подрядчиком работали индивидуально, отработали и с ним, посмотрели его финансовое положение. Приняли решение оздоровить его финансово, потому что у нас на проекте есть определенные условия, которые нам выставил заказчик. Например, там, где у нас нет смет к рабочей документации, заказчик у нас принимал работы по исполнительным сметам, так называемым, то есть сметы, которые мы составляли совместно с ним. Впоследствии эти сметы должны были заменяться сметами проектного института. И для того, чтобы не было разбежки между нашими сметами и сметами проектного института, заказчик от объема ежемесячного резервировал 20%. Каждый месяц объем резервировал и не доплачивал. Когда сметы выходят, делается перерасчет и деньги доплачиваются. Плюс тендерное снижение 5%, плюс генподрядный процент. Вот это все вызвало, у монтаж спецстроя итоги убыточные по работе. Мы сели с ними, вместе с генеральным директором инжиниринговой корпорации «Трансстрой», с генподрядчиком, посмотрели, по каким вопросам мы можем пойти им навстречу. Приняли решение. И это решение, оценилось в 41 миллион рублей. Мы эти все, шаги осуществили. И в итоге, монтаж спецстрой по итогам работы на тот момент вышел в плюсовую цифру. Последний акт сверки, который подписал нам монтаж спецстроя, мы подписали, он, обозначал нашу задолженность перед монтаж спецстроем 22 миллиона. Мы готовы были работать с этой задолженностью. Тем не менее, руководство монтаж спецстроя показало, что этого мало. Они начали выставлять еще дополнительные требования, мы на них не пошли. Монтаж спецстроя принимает решение о сворачивании работ. С объекта уходит.
добившись того, что он вышел в плюс вот через вот принятие этих определенных решений. Да, эти деньги бы он все получил, но в течение определенного времени, там, в течение года, в течение еще какого-то периода по выходу, значит, сметка рабочей документации. Но, к сожалению, он принял решение, ушел с объекта в 2013. Он ушел с объекта. Объекты, которые он строил, значит, они очень нужны для стройки. Они входят в пусковой комплекс. Это объекты так называемого локомотивного хозяйства. Все, что связано с горюче-смазочными материалами. Маслохранение, дистопливо, значит, прочее. Эти объекты нам очень нужны. Мы вынуждены были искать, значит, другого подрядчика. Одновременно, значит, с монтаж-спецстроем вели переговоры. В определенный момент, значит, монтаж-спецстрой обращается в арбитражный суд, значит, с иском на нас. Ну, я могу в цифрах, там, в копеечках ошибиться, на 66 миллионов, по-моему, значит, и этот арбитражный иск выигрывает. Когда мы смотрим, значит, его заявление и прочее, видим, что он в своем иске не учитывает генподрядные проценты. Наши генподрядные проценты, законные, по договору, он их просто не учитывает и все, не ставит арбитраж в известность. Арбитраж принял решение. Мы тут же подаем на него в суд, в тот же арбитражный, и выигрываем у него 48 миллионов, значит, генподрядных процентов. У нас тоже решение суда на руках, мы можем его дать прямо сейчас, если захотите. Вот, или посмотрите на сайте арбитражного суда. Значит, и следом вот это вот как бы клубок, он начинает наматываться. Значит, монтаж-спецстрой еще придумывает, значит, на 30 миллионов иск в нашу сторону, значит, там за транспортные расходы, все. Мы обращаемся, консультируемся в региональный центр ценообразования, показываем им о том, что вы незаконно просите с нас дополнительные транспортные расходы, они сидят уже в цене конструкций, и ответ на эту сторону есть. Но, тем не менее, монтаж-спецстрой это все затягивает, вот, выводит этот иск на 30 миллионов в сферу, значит, экспертного заключения, и сегодня этот иск приостановлен, то есть ждут заключения экспертного сообщества. Там мы выбрали не эксперта, значит, но мы считаем, что с этих 30 миллионов у них едва ли там получится 5200, там, где мы, в общем-то, эту цифру признаем. Вот весь объем нашей задолженности перед монтаж-спецстроем. Тем не менее, они, как бы не успокоившись, решив, так сказать, что нужно вот им в этой ситуации занимать более главенствующие позиции, они подают на банкротство корпорации «Трансстрой Восток». Для нас это является неожиданностью, мы пытаемся от этого отбиться, но тем не менее суд принимает решение. И эта процедура, там же, знаете, сначала процедура наблюдения, финансового оздоровления вводится на предприятии. Год этот прошел, они настояли на том, что все-таки перешли к конкурсному производству. И сегодня, вот с марта месяца, значит, корпорация «Трансстрой Восток» объявлена банкротом.